Okej, один вопрос звучит так. Если мой отец родной гонит и хулит моего отца духовного, что делать? А вы сказали же, что надо выгнать его из дома. Его выгнать из дома не могу, не из дома, а своего присутствия. С одной стороны, могу его выгнать, и не могу ему сказать, потому что он мой отец, закрой рот. Если бы другого человека мог бы закрыть ему рот, а это тоже отец, надо тоже его уважать, значит, ему тоже не смогу закрыть рот. Тогда как понять, что где баланс здесь? Баланс здесь заключается в том, что если мой физический отец гонит на мой духовного отца, я его все равно призван посчитать и уважать. Если есть вопросы, просто давайте пасторам вопросы. Не сюда, давайте пасторам вопросы. По-русски говорю. Значит, мы продолжаем посчитать нашего отца как отца. И ему говорим: папа, уважаю тебя, посчитаю тебя, но то, что ты говоришь, это не соответствует истине. Я не могу это слышать, потому что это человек сделал в моей жизни то, что ни один человек не сделал, или что же скажешь. Но я тебя посчитаю и люблю все равно. И, то есть мы из-за этого не начинаем бесчинствовать или бесчинствовать нашего земного отца. Это не есть повод, чтобы бесчинствовать его. Это понятно или не совсем? Теперь второй вопрос. Где грани между почтением лидеру и следованием за Иисусом? Я еще думал об этом еще сказать, но раз вопрос поступил, очень простой. А Иисус есть наш главный верховный судья и Бог, и Господин, и Царь, и так далее. Поэтому мы поклоняемся, следуем и служим Христу. Но Иисус сказал, кто принимает вас, принимает кого? Иисус знает природу человека, что человек сам не способен подчиняться другому человеку. Человек сам по себе, ему удобнее, и ему хочется подчиняться только Богу, которому он не видит. Это удобнее всего. Каяться перед Богом, подчиняться Богу, которого никто не видит. И таким образом обманывать себя, что я праведный. Но ты знаешь, каким образом тебе знать, насколько ты праведный? Поэтому Бог дает тебе человека. Человека тебе Бог дает. Чтобы через человека тебя проверять, тебя испытывать. И чтобы таким образом выяснить, насколько ты на самом деле праведный. Поэтому, допустим, у меня когда-то был водитель, который говорит: я ухожу в уединение и на пост, чтобы Бог меня освободил от этого раздражения. И говорит: я молюсь, выхожу с поста из уединения, чувствую, Бог меня освободил. Все, я освобожден от раздражения. И как только что попадаю домой, жена эта проклятая, начинает меня раздражать и выводить меня из себя. Я не знаю почему. Я только что победил раздражение. Потом прихожу домой, как она начнет меня раздражать, все, опять я выхожу из себя. Потому что человек сам себе живет в иллюзии, самообмане. Он думает, что то, что он помолился Богу, и он в уединении, никого нету. Попастился, он не видит живого человека. Он думает, что он уже освобожден, что Бог уже его освободил. Но как же тебе знать, свободен ли ты или нет, если не будет раздражителя? Как тебе знать, если ты уже свободен или нет, если не будет раздражителя? Должен быть раздражитель, который тебя наступит на ногу, чтобы тебя понять, освобожден ли ты или нет. Поэтому то, что мы говорим, что мы следуем за Богом, единственный способ, как вам знать, следую ли я за Богом или нет, это то, как я следую за человеком. Не уловили?
Все говорят, я могу покориться Богу, я Богу все готов делать. А потом, допустим, одна такая ситуация. Мы проповедовали в церкви о посвящении, полное посвящение Богу, полное посвящение. И мы говорили, кто хочет отдать себя Богу без остатка, отдать все, что у него есть Богу, отдать всего самого себе, свою машину, свою семью, свой. И этот человек пришел и говорит, что, Господи, Бог меня так облегчил сегодня. И пришел впереди и говорит, пастор, я все отдаю Господу. Соберите все, я хочу все отдать Богу. Все полностью, все мои счета, а он бизнесмен, все мои машины, все это, я хочу все посвятить Богу. И не только он, но много их. А потом в конце служения пастор к нему подходит и говорит, брат, нам надо на евангелизацию в село поехать завтра, понедельник. А у него джип. Можно твою машину? Он говорит, пастор, завтра же у меня работа. Я готов все отдать, но завтра я на работу еду. Это называется кожный интерес, или как это называется? Шкурный интерес. Я все Богу посвятил, пока до кожи моя, до шкуры моей не дотронулся. Никто даже еще не попросил его жену. Никто еще не попросил у него детей. Никто еще у него счет в банке не попросил. Никто у него даже машину не попросил, чтобы подарили. Только поехать на выходные. Уже все посвящение 5 минут назад уже забил. Вот почему мы обманываем себя, что мы идем на небо. А Бог-то знает, что мы никуда не идем. Никуда не идем. Пока мы не будем готовы последовать, покориться человеку, мы далеки от покорения Богу. Далеки от покорения Богу. Вот почему Он требует. Всякая душа, всякая должна быть покорна. Пока ты не покоришься человеку, ты меня не убедишь никак, что ты покоришься. Вот почему. Это экзамен. То же самое, как вы можете сказать, что вы любите Бога, кого вы вообще не видите, как ты можешь его любить? За что ты его любишь, когда ты его не видишь? Когда человека, которого перед носом у тебя, которого ты видишь, ты не можешь любить. Ты лозунг делаешь, ты заявление делаешь, как ты любишь Бога. Ты кого дуришь? Кого дуришь-то? Не, Бог говорит, не, верни брата. Сначала его полюби, а потом ты будешь мне все твои демагоги рассказывать. Вопрос пастору. Если вместо отца был брат, то к нему тоже так относиться? Конечно. Отец – это не человек, который биологически тебя родил. Я уже об этом говорил 2 дня назад. Отец – это человек, который сформировал тебя. Поэтому к нему надо относиться как к отцу. Да? Следующий вопрос. Моей дочери сейчас 15 лет. Она незаконно рожденная. Отец от нее отказался. Воспитал и дал свою фамилию другой отец. Как говорится, отец не тот, который родил, а который воспитал. Как мне здесь поступать? Как говорить своей дочери о почтении отца, который от нее отказался? Нет, вы не говорите ей об отце, который отказался. Вы говорите об отце, который воспитал. А если случай подвернется, что она встретится когда-нибудь с тем отцом, который ее биологически появится, или такой случай, пускай тоже его, посчитай как может. Но главное, чтобы у нее не было обиды, и чтобы у вас не было обиды или неприятия к тому отцу. Оставьте его, благословите его. Это как и я. Я тебе говорю, я не знаю, где мой отец сейчас. Живой или мертвый, не могу сказать. И я его не ищу, он мне не мешает. У меня нет обиды на него, у меня нет зла на него. Но я даже не знаю, есть он или не есть. Я нашел другого отца, который меня воспитал. Это вот те, которые, родители моей мамы. А моя мама, я ее знаю. Она тоже меня не воспитала, но я ее знаю. Поэтому раз я ее знаю лично, я вижу ее, поэтому я взял за нее ответственность. Но отец у меня в сердце все равно остается вот те, которые меня воспитали. То есть не те, которые биологически родили, есть отец, а тот, который тебя воспитал. Поэтому не надо морочить голову дочке о том отце, который вообще никогда не было. А надо говорить о том отце, который ее воспитал.
Следующий вопрос. Я очень много боли причинил своим родителям, и поэтому отец не хочет меня видеть. Он мне просто не верит. По этой причине я не могу восстановить с родителями отношения. Подскажите, как мне быть? Это лукавство. То, что этот человек пишет, это лукавство. Он не правду говорит. То, что вы сейчас писали, его имя там нету. Нету. Но повезло. Princess, please. То, что он там пишет, это есть факт. Но это не есть истина. Да, из-за твоего прошлого родители отказались от тебя и не хотят видеть тебя. Это правда. Я согласен, что это, такой факт имеет место. Но это же не значит, что из-за этого я теперь не могу восстановить отношения с родителями. Очень просто. Если это отличается от того случая, когда ребенок никогда не видел отца, не знает и живет своей жизнью. Это отличается от этого. Потому что это случай, родители тебя воспитали, дали образование, делали все тебе. Из-за твоих поступок они отказались от тебя. Поэтому из-за твоих же поступок ты должен завоевать их. Что я бы делал на вашем месте? Я бы слал и маме, и папе деньги каждый месяц. Я бы слал каждый месяц, переводы бы делал. Я бы приезжал бы подарками, сумками. Как это магазин называется? Ишван или как называется? Аршавин или как там? Ашан. Я бы заехал в Ашан, я бы собрал, накупил бы продукты, привел бы туда. И они сказали, мы тебя не хотим видеть. Хорошо, возле двери оставил бы и уехал бы. Вот искренний человек как бы поступил. Он не ищет, повод этого. Отговорки не ищет. Он не ищет оправдания, чтобы сказать, вот, они же меня не принимают, вот, сами виноваты. Нет, это лукавство. Когда мы ищем причины, это лукавство. Следующий вопрос. Как выйти из такого положения, если человек, который взял ответственность за тебя, проклял тебя и дальше продолжает проклинать? То же самое. Если он воспитал меня, проклинал или проклял, это значит, я что-то сделал. Никогда на свете мама и папа, которые воспитали, вложили тебя, не начнут проклинать тебя на ровном месте. Они наоборот ждут от тебя, чтобы ты стал для них уже благословение. И ты знаешь, что ты сделал. Ты знаешь, что ты не так сделал. Поэтому что нужно сделать из твоих же поступок? Надо искупить свой грех делами и завоевать их любовь. Следующий вопрос. Я хочу почитать и уважать родителей моего мужа. Они меня любят, и я их тоже. Но свекровь при мне и детях плохо говорит о своем муже. У них плохие отношения. Как мне быть? Ее сын – мой муж, и я хочу его уважать и повиноваться ему. Какая твоя проблема? Это она говорит плохо. Твое дело посчитать их. Это же она совершает грех. Это грех на ее душу. Зачем позволить ее неуважение кому-то зарабатывать вам проклятие? Продолжайте посчитать его. Как вы должны были посчитать ее? А детей своих уводите оттуда, когда она будет плохо говорить об этом человеке. Или вы сами уходите, когда он начнет говорить плохо. Но почтение проявляйте. Пастор, объясните, пожалуйста, что такое благоговеть? Благоговеть значит так уважать человека, чтобы даже не думать, мыслях даже не оскорбить этого человека. Так благоговеть человека, что даже мысли не допускать. Не то, что в твоем присутствии. Если я благоговею перед Мариной, допустим, я даже, пускай она курит, пускай она пьет, это ее вопрос, это же не мой вопрос. Это не мой вопрос, это ее вопрос.
Но мысли об осуждении я даже не допускаю. Вот что такое благоговение. Я настолько люблю, я настолько уважаю. Точно так же, как мысли об Иисусе негативном не могу допустить, так и не могу допустить даже мысль негативном о моем отце или о моем лидере. Потому что есть те, которые из нас, допустим, скажут, так, мы идем к другому человеку. Мы лицо никогда не говорим. Мы же украинцы, да? Лицо никогда ничего плохого не говорим. Мы праведные в лице. Но за дверью своего дома, тогда мы начинаем с мужем или с женой, начинаем все, что мы думаем, как при коммунизме, короче. А партии нельзя говорить нигде, но дома это не благоговеть, это лицемерие называется. Когда ты показываешь человеку, что ты его уважаешь, а за дверью твоего дома ты начинаешь говорить все то, что ты думаешь. Ты кандидат в ад. Ты кандидат в ад. Ты кандидат в ад преисподней. Потому что ты лицемер, ты не истинный человек. Твоя настоящая жизнь не соответствует твоей видимой жизни. Это называется двойной стандарт или двойная жизнь. И у нас таких в Украине полно. Вот почему Бог нас должен освободить от этого. Если я кого-то уважаю, если я кого-то посчитаю, не допускаю. Это то же самое, что я сейчас и апостол Тов. Даже если мысли, я даже мысли не допускаю, что он не прав, он не это самое. Не прав — его проблема. Грешит — его проблема. Я в отношении к нему не судья. Я сын. Мое какое повеление мне от Бога к Отцу? Благоговеть, посчитать, уважать. Это его проблема, что он делает. Но я не возьму грех на свою голову, чтобы начинать допускать осуждение. Все. Это начало заблуждения, это начало залета. Следующий вопрос. Пастор Сандей, помогите мне разобраться, как мне поступать, если мой пастор ушел из этого дома, осуждал вас, но я с этим не согласна. Не предаю ли я его, если остаюсь в вашей церкви? Мы уже это говорили вчера. Это если мой пастор ушел от своего лидера, то есть он сам в заблуждении, он сам не слушается своему лидеру. Что Иисус сказал? Он ушел в бунте. Он пошел против своего отца. Иисус сказал, если я не делаю дела кого? Отца моего, то не верьте мне. Это Евангелие от Иоанна 10:37. Если вы видите, что я не иду на ногу в ногу, иду в разрез со своим отцом, со своим лидером, если я не делаю его дела, даже если он не ушел из посольства Божьего. Допустим, у нас сейчас, я вам рассказал историю позавчера о том, что есть некоторые люди, даже в Киеве здесь, у нас общий пост, они даже своим людям не говорят. Они, это мои пасторы, которые я поставил, которые пришли сюда босыми, нагими, голыми, какой хочешь. И теперь они даже не объявляют себя в церкви, что пост идет. Они никогда не говорят, не направляют людей в домашнюю группу пасторов. Они не говорят своим людям о лидерских школах. Они не направляют людей на ретриты. И они передо мной, мы самые большие патриоты, вот мы. Это перед пастором Сандей. Но у себя в церкви, куда их поставили, они... Вот такие люди, которые ходят в подобную церковь, должны просто развернуться и пойти на высшую власть, которая есть. То есть, если наша власть не покоряется высшей власти, ты идешь на высшую власть, чтобы решать вопросы. Понятно или нет? То есть, это то, что написано. Иисус там говорил, если я, то есть он прозрачный, он чистый. Если я не делаю дела Отца, кому я подчиненный,
Вы, мои ученики, не следуйте за мной. Как только что вы услышите, что я начну говорить что-то плохое на апостола Тофа, гонить на него или не делать, или не утверждать его авторитет, вы не имеете права оставаться в этой церкви. Вы должны от меня отвернуться тоже. Вот то, что Иисус имел в виду. Да. Следующий вопрос. Если пастор говорит одно, а муж, верующий служитель, говорит другое, кого мне слушать? Если другой, это зависит от того стандарта. Если это по бытовым делам, нужно слушаться мужу. Если это по духовным делам, которые Бог, Слово Божие, четко говорит, нужно слушаться пастору. Особенно если этот вопрос, который ограничит властью Бога. Если не написано, что глава мужа Христос все равно. Если муж начинает что-то делать, что препятствует власти Христа в семье, тогда ты не имеешь права этому мужу слушать. Ты должен слушать Христу. Я не знаю, вы уловили или нет? Следующий вопрос. Продолжать ли общение родителей с дочерью, если она ушла от Бога и вышла замуж за мусульманина? Конечно. Это ваш ребенок. И вы не рады, вы не счастливы от этого. Но любить вы должны. Написано, не будьте должником никому, кроме взаимной любви. Потому что если вы не будете общаться, у вас может появиться горечь, обида или ненависть. И с этим чувством вы можете идти в ад, дорогие мои. Следующий вопрос. Какой уровень почтения должен быть к родителям твоего супруга или супруги? Такой же, как и к твоим биологическим родителям, по заповеди или просто почтение, как к старшим тебя людям? Таким же, как твоим родителям, дорогой. Пастор, как учить сыновей почитать отца, если отец уже умер? Если физически отец умер, то есть духовный отец. Или есть человек, который остался, который был символом отца. Это как у меня, допустим, мама или бабушка, которая меня воспитала, ее сейчас нету в живых. Но есть мои дяди из тещи, сестры, которые братья и сестры, которые заменили, которые помогали ей мне воспитывать. И я им посчитаю, вот так отношусь с почтением дальше. Следующий вопрос. Биологический отец моей дочки наркозависимый и не выполняет родительских обязательств. И мы в разводе. Могу ли я лишить его родительских прав? Правильно ли это? Если это вам что-то даст, может быть, да. Что-то вам это даст. Если вам надо выйти замуж, допустим, или если нужно, чтобы ваш ребенок имел другого отца, тогда, может быть, это стоит делать. Но если просто так, это опять же обида, чтобы сравнить счет. То есть вы уже сами воспитываете ребенка. Его нет, он вам не мешает. Гуляет себе, пускай гуляет. А документ бумаг, что это вам дает? Не мешает же, не мешает. Лечить его, зачем пройти через эти все головные боли, только чтобы чувства получить удовлетворение? Лечи. Ну, зачем? То есть, да. Сын не знает, кто его отец настоящий, и мама не хочет говорить об этом, потому что она гуляла. Как поступать биологическому отцу? Если он желает прийти, если он признает себя отцом и желает познакомиться с ребенком, пускай придет познакомиться. А если она не хочет, чтобы ребенок знал об этом, что она гуляла, можно сказать, что это твой папа, и не при этом не говорят, что я гуляла. А если она замужем за другого ребенка, и другой муж, и здесь другой отец, тогда более сложно. Это специфическая ситуация, надо будет подойти к пастору, и чтобы обсудить этот вопрос.
У меня 3 детей, и я их воспитываю без мужа. Грех ли это? Ну, Воспитывать без мужа не может быть греха, не может быть грех. Даже если вы родили их без мужа, это грех. Но даже если это грех, покайтесь и все. Бог вас простил. И значит, продолжайте воспитывать. Будьте отцом для вас, ваших детей. Все? Все, спасибо, дорогая. Евангелие от Иоанна 5, 19 по 24 стихи. На это Иисус сказал: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит также». Окей, вопрос к вам, пожалуйста. Я сегодня хочу проповедовать на тему Иисус – человек счастья. Подойдите кто-нибудь сюда, например, как пример. Иисус – человек счастья. Здесь нам говорится о том, что Иисус говорит, сын не может ничего делать от себя, если не увидит Отца Творящего. И только то, что он видит его Творящего, только тот самый делает сын. Скажите мне, пожалуйста, физически смотреть, ну, даже по-естественно, по-человечески. Иисус Христос есть сын Бога, да? Не слышу? Да. Он мог бы вытворять на земле здесь. У него есть воля своя, или он робот. Он мог бы сделать на земле то, что он посчитал нужное, или нет? Не понял? Неубедительно вы говорите. Потому что если бы он не мог бы делать то, что он посчитал нужное, тогда дьявол бы его не искушал. Вот где смысл всех искушений. Дьявол знает, что самый заветный враг человека только в одном заключается. Эгоизм, эгоцентризм человека. Наш эгоцентризм, мой эгоцентризм, искание своего «я», это самый большой мой враг. И все искушения, которые дьявол посылал Иисусу, все было вокруг этого одного факта. Чтобы Иисус самого не шел. Я правильно говорю? Чтобы он самого не шел. Чтобы он делал что-то, которое он сам предполагал, что правильно, без воли Отца. Он уже разорвать его связь с Отцом. И это уже был бы грехом. Это бы уже был грехом. Сделать просто от себя то, что он посчитал нормально, без исполнения и выяснения воли Отца. И это был бы грех. Иисус бы упал в грех таким образом. Конечно, у него была воля, свободная воля, делать, что он хотел. Он свободный человек, он мог бы делать, что он хотел. Но он сам себя лишил это право, вот что сын делает. И поэтому, когда он говорит, что сын не может делать ничего, кроме того, то, что он видит Отца Творящего, это не потому, что так физически невозможно. Не, физически, наоборот, еще как было возможно. Выбор. Он сам себя сделал. Допустим, апостол Тов, я познакомился с ним, у меня уже было 1000 человек в церкви. Но я его не знал вообще. Это был мой выбор. Склонить свое. Давайте я вам расскажу историю. Буду исповедовать вам, да? Я рос без отца. И я привык достигать результаты своим трудом. С 15 лет я стал жить самостоятельно. 6 лет я стал работать, или 7 лет я уже работал с бабушкой. А с 15 я сам стал жить сам. Жил один сам вообще. Добиваться все для жизни. 18 я закончил школу. На отлично, все. Потом сам, 19 лет я уже уехал со своей страны.
20 лет я уже поступил в университет, 19 лет. И я в университете учился сам, стал отличником, никто со мной не работал. Я 8 часов в день, 6 часов в день в библиотеке. Я сам привык достигать результаты. Это тоже проблема. Плюс есть, но есть минус какой-то в этом. И это минус в том, что ты не замечаешь, когда ты начинаешь стать самонадеянным. Хотя я уже был верующим, я надеялся на Бога, я с Богом. Но когда ты еще безотцовщины, у тебя присутствует, и я с этим сражался. Я просто вам исповедую сейчас, да? Чтобы вы поняли, что я тоже имел свои сражения. И каждый имеет свое сражение. У тебя присутствует, когда ты уже наконец-то прорвался и уже добился успех, у тебя присутствует такой незаметный страх, что самостоятельно отдать это кому-то, что с тебя что-то собирают. Такой есть. Идти кому-то послушаться или в подчинение кому-то идти, у тебя страх такой невидимый, такой легенький, как будто ты отдаешь свою какую-то как Исав или первородство, как будто ты какой-то первородство свое отдаешь, как будто с тебя собирают твое законно, рожденное, как будто ты лишаешь, а на самом деле подчинение это не лишение. Быть под властью, оказывается, это не лишение, это приобретение. Но у людей безотцовщины, которые, и у людей с ущербной самооценкой, и ущербной, и которые самонадеянные, или неполной самооценкой, или безотцовщиной, у них такой страх есть, присутствует. И, наверное, кто-то понимает, о чем я сейчас говорю. Они боятся идти быть вторым. Они боятся идти стать под кем-то, потому что они боятся, что они потеряют ту свободу, которую они всегда имели. Они боятся, что их не выпустят оттуда, или что их свяжут с руками и с ногами. И я знаю, что многие из вас, присутствующие здесь сейчас, вы боитесь воспринять своего лидера, своего отца полностью и подчиняться. Вы делаете вид, вы играете в игры. Именно по этой же причине. Вот у меня была такая проблема. И когда у меня уже было 1000 человек за первый год, я чувствовал в себе энергию, Божье помазание. Я знал, что у меня будет 15 тысяч, 20 тысяч. У меня будет сколько я захочу. Я вообще такой человек. Любой результат, который я хочу, в любом виде. Это в спорте, это в любой сфере жизни. Я такой человек, я достигаю его. Все, что я хочу. Нету для меня. Я такой человек, что нет для меня что-то невозможное. Я ставлю задачу и его решаю. Нет, это не для аплодисмента. Это не для аплодисмента. Это не для аплодисмента. Это я просто такой человек. Есть такие люди. И им тяжелее всего прийти к Богу. Вот. Короче, я уже в Боге. За один год 1000 человек. И я знаю, что у меня каждый год будет 1000 человек. Каждый год будет 1000 человек. Это я просто знал, потому что я умею достигать результата. Я с 15 лет достигаю результата. И когда у меня уже 1000 человек, и тут Бог мне говорит, я пришел в уединение, я же всегда ревностный. И я думал на то время, что самое главное то, что мне нужно, это выстроить отношения с Богом. Это легче всего. И у меня оно было выстроено хорошо. Отношения с Богом. Я уходил в уединение, я молился 2 часов ночью до 5, до 7 утра. Я был ревностный не дай Бог. Кто меня знал первый год, у меня было с Богом очень хорошие отношения. И я думал, что это все, что надо. Безотцовщина. Это безотцовщина. Люди, которые так мыслят и думают, что у меня отношения с Богом,
Все, если я буду молиться больше, если я буду поститься больше, если я буду искать Бога больше, если у меня будет с Богом отношения хорошие, мне больше ничего не нужно. Это безотцовщина звучит. Это безотцовщина звучит. Ты хочешь исключить человеческого фактора, ты хочешь исключить людей вообще. Чтобы человек не имел на тебя влияние. Чтобы ты мог делать то, что ты хочешь. Под эгидом угождения Богу. Чтобы таким образом угождать Богу. Делать то, что ты хочешь. Слушая Богу напрямую. Чтобы никто вдруг не помешал воле Божьей. Как будто этот человек может выше Бога стать. Как будто этот человек может помешать. Никто вообще не может Богу помешать, в конце концов, чтобы вы знали. И тут у нас 1000 человек в церкви. И я, может быть, ты пока присядешь, я тебе дойду тебе, доберусь до тебя. 1000 человек в церкви, и я пошел в уединение. Молиться Богу и поблагодарить Его, я был, потому что я выполнил свой план. Не за то, что 1000 человек, поэтому я пошел молиться, а за то, что я ставил план, и оно вышло. Больше, 2 раза быстрее, чем я думал. Я хотел построить 1000 церковь за 2 года. Но я его сделал за год. И я потом пошел к Богу и закрылся в уединение и начал молиться, благодарить Его. В посте, в молитве, благодарю Тебя, спасибо Тебе, Господь. Ты чудный, Ты верный. Спасибо, спасибо, спасибо Тебе, спасибо, спасибо. Я сокрушаюсь, я благодарю. Плачу, сокрушаюсь. Благодарю Тебя, Господь, спасибо. Обожаю Тебя, люблю, спасибо. Люблю, спасибо. Обожаю, спасибо. Ты верный. Нет подобного Тебе. Спасибо. Спасибо Тебе, Господь. И вдруг слышу, тебе нравится, какой результат у тебя получился? О, да, Господь, Ты верный, Господь, Ты верный Бог, Ты верный, Господь, спасибо, Ты верный, Господь. Тебе хотел, второй вопрос, тебе хотел дальше такой результат иметь? О, да, Иисус. О, да, Господь, конечно. Я сделал все. Мы спешим обещать. Я сделал все. Да, Господь. Потом он говорит, теперь послушай. Иди научись смирению и покорностью. 3 вещи. Смирению, покорностью и подотчетностью. Смирению, покорностью и подотчетностью. Смирению, покорности и подотчетности. Смирению, подотчетности. Смирению, покорности и подотчетности. Смирение, покорности и подотчетности. У моего слуги. Найди любого. Найди, просто поищи. Найди человека, кому ты можешь подчиняться. Вот это слово пробило мне в сердце. Фу! Подчиняться. У меня страх. Ой, а если он придет, он станет диктатором. А я уже знал много историй, где духовные отцы, они не дают человеку осуществлять его призвание. Я знаю многие такие истории, где если ты помощник, ты никогда не станешь самостоятельным, ты никогда не станешь пастором. Ты будешь делать только здесь, внизу. То есть попадается тоже, к сожалению, плохих примеров, которые не дают человеку развиваться, а только мешают. И я думал, Господи, нельзя без этого. Но я не мог спорить. Я понимал, что Бог не предупредил. Ты хочешь продолжать иметь такое? Тебе нравится какой результат? Ты хочешь продолжать? Я понял намек. Мой успех не будет долговечен. Помните то, что мы сказали вчера с вами? Чтобы тебя посчитать, человека надо посчитать. Человека надо посчитать. На земле, не Богу. А я себе рву себе одежды, чтобы Бога посчитать.
Akaziweza krome Boga. Ishona da na zemle sheloveka na ushisa. Pashitati. Pashitai atsa imat sheloveka krove ploti na zemle. Što bi utibia bila dolgalete. Što bila blaga na zemle I dolgalete na zemle. I dolgalete na zemle. Što bi tvoj uspeh bil dolgaletni, dolgavišni. Tu tebe uspeh ni bude dolgavišen. Tu tebe uspeh bude krotka vremene. Eta bude kak speška. Pojavila se vona I 6 завтра. Te bude kaska. Budu рассказывать о тебе как пришак, что такое был. И если бы я только сегодня, спустя 18 лет или 17 лет, я начинал понимать, потому что все эти годы не были случаи такие серьезные, за которые апостол Тов, я бы сказал, что апостол Тов меня выручил. Но Бог знает все впереди. Но я же не знаю, это видимый случай, я же не знаю те молитвы, те ходатайства, то, что он делает перед Богом, который я не знаю. Легко думать, приписывать себе всю славу. Легко думать, что все это только благодаря тебе и твоим молитвам, и твоим усилиям. Вот как я стал искать, друзья мои. И нашел апостола Тофа. Now, в его случае, то есть, в моем случае, я мог бы сказать, во-первых, и заметьте себя, ну, нелегко подчиняться человеку, который безотцовщенный, ну, который сам страдает безотцовщиной, как я. Я победил это, слава Богу, молитве. Но к чему я говорю вам? Я говорю о том, что, возможно, есть тоже такие люди в зале, которые боятся утерять какое-то свое завоеванное или какое-то приобретенное, какой-то крови, потом какие-то достижения, или какую-то свободу, или какую-то вольность. И боимся этого. Из-за этого страха мы боимся быть сыном. А Бог хотел мне это научить. И только сейчас, когда вот это случай произошло со мной, по то, что я рассказал на день рождения, я наконец-то дошло до меня, что вот чему мне надо было учиться в 17 лет, чтобы я мог полностью понять, что такое сыновство и отцовство. Теперь зададите себе вопрос, друзья. Давайте мне перед Богом. Он-то сердце видит. Он душу считает. Сердце видит. Мысли твои уже знают до того, как оно у тебя появилось. Есть ли у вас такое опасение тоже? Давайте просто снимем, как я победил это, как Бог мне помог. Я просто считал, я сделал сделку с Богом, что с сегодняшнего дня я буду посчитать себе, что я ничего не имею. Эта церковь не моя, эти люди не мои, у меня вообще ничего нету, я голый. У меня ничего вообще нету. И я никогда не отойду с этой позиции, что у меня ничего нет. Ничего у меня нет, и все. Ничего у меня нет. Ничего у меня нет. Я уже все потерял, я уже все отдал. Я даже тогда не думал, что, оказывается, это тоже духовный принцип. Тот, кто готов все потерять ради Христа, тот сохранит. А тот, кто боится потерять, тот и потеряет. Лучше заранее уже все отдать, чтобы жить потом в свободе свою жизнь. А то, если ты даже не потеряешь, знаешь, что будет? Ты станешь рабом этой вещи, этой ценности, этим имуществом, или это то, чего ты старался сберегать. Берегая его, ты станешь рабом ему. Ты уже не потерял себя, ты уже не свободен. Это проявление безособщения.
лучше быть сыном, чем быть баструком. Чем остаться баструкой. Лучше быть сыном, чем быть рабом. И теперь хочу вам показать из Священного Писания, как Иисус проявлял тот факт, что Он сын и Он человек честный. Иисус человек честный и настоящий сын. Иисус имел полное полномочие. Давайте вернемся к тому месту, откуда мы начали. Сын не может ничего делать сам о себе, кроме того, что Он видит позволением Отца, Он делает. Это так тяжело, особенно для таких, как я рассказал вам о себе, которые боятся что-то, думают, что подчинение, это значит, я что-то теряю. Иисус не имел этого комплекса, у него комплекса этого не было. Он уже посчитал, что у него ничего нет, только у Отца все. Он говорит, всю славу, которую ты мне дал, всех людей, которые ты мне дал, он уже с самого начала посчитал, что все, что у него есть, у него вообще изначально не его. Он обязан всему Отцу. Он обязан все это Отцу. Поэтому у него нет комплекса, что вдруг что-то потеряешь, вдруг что-то уйдет от меня. Поэтому он говорит, нет, ничего страшного. Все, что у меня есть, говорит. Сын не может ничего делать от себя без Отца Творящего. Слушайте, ребята, позовите этих мужчин, которые там за дверью, я вижу, стоят там. Это пастора там, да, стоят. Позовите их сюда ко мне, пожалуйста. Откройте двери, позовите этих мужчин, эти пасторы, которые стоят на улице. Малахия 1:6, что там написано? Если я Отец, где почтение мое? Если Отец ваш говорит здесь, выступает, и вы пошли туда решать свои бытовые вопросы, где почтение Отца? Не могу понять. Это то же самое, что апостол Тов здесь стоит, и я пойду куда-то собрать народ. Он даже говорит, если даже, пока даже Отец тебя не говорит, не еврейская культура говорит, пока Отец тебя не говорит, давай, уходи, ты можешь, ты даже не делаешь, даже не шевелись. Что вы себе скажете на защиту? Дайте им микрофон, пускай они на себя на защиту что-то скажут. Пастор, не собираюсь даже защищаться, просто хочу попросить прощения и сказать, что больше такого не повторится. Даже не собираюсь. То же самое. Простите нас, пастор. Może by mужчины появятся посольство Божье наконец-то. Może by mужчины появятся посольство Божье наконец-то. Порядок придет в дом или нет? Порядок придет в дом или нет? Если это начнет с мужчинами, тогда у нас будет порядок в дом. Дальше микрофон передай. Пастор, простите, каюсь. Ну, не хотел я там быть, я тут хотел быть, честно. Потому что это уже стала культура, субкультура такая, что кто-то пьет там чай, пока ты здесь потеешь. С этой культурой надо покончить. Кто согласен со мной? Вы согласны, церковь? Пастор, каюсь. А что это значит? Ничего не скажу, пастор. А? Ничего не скажу, пастор, виноват. Хорошо. Ну, молодцы. Вы спасли себе голову. Потому что вы правильно среагировали. Будет у нас культура Царства Божьего, нет? Вам не повезло, что именно у вас. Вы у меня в глаза, под глаза попали. Поэтому это значит, Бог знает, что вы выдержите это испытание. Короче, сын, читай, пожалуйста, это место Писания еще. Матфей, Евангелие от Иоанна. 17, или какой? 5 глава, 19-24. На это Иисус сказал: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит также.
Ибо Отец любит Сына и показывает Ему все, что творит Сам, и покажет Ему дела больше Слушайте. сих, Да, больше всего. так что вы удивитесь. Это настоящий сын получает кайф от откровения Отца. Иисус ради этого откровения идет на гору всю ночь молится. 40 дней на посту молится. Он ищет откровения Отца. Чтобы жить этими откровениями. Чтобы исполнять эти откровения. Чтобы реализовывать эти откровения на земле. Он получает откровения на небо, реализует здесь на земле. И гордится, и бьет себя в грудь, что слушайте, еще больше мне откроет. Он еще больше откроет мне. Он еще больше мне откроет. Он еще больше мне откроет, друзья. Это еще не все. Он мне больше еще откроет. Мой вопрос к вам. Когда вы последний раз вот так ждали откровения Отца? Когда вы последний раз искали Живого Слова, Его хлеб, откровения Отца, чтобы выявить Его волю. Что же Он делает? Какие еще программы Его я еще не исполняю? Что еще у Него? Какие еще проекты у Него? Какие еще места у Него? Как бы мне это выяснить? Как бы мне еще это исполнить? Еще это. Вот отношение сына. Потому что сын хочет всегда, чтобы Отец гордился им. И ради этого он ищет волю Отца, волю Отца, волю Отца, волю Отца. Откровение Отца, чтобы реализовывать, продемонстрировать. Читай его еще раз, пожалуйста. Ибо как Отец воскрешает мертвых и еще оживляет... раз я говорю. Сначала. Не сначала вот. Ну, короче, сначала давай. На это Иисус сказал: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит также. Ибо Отец любит Сына и показывает Ему все, что творит Сам, и покажет...» Видите, откровение Отца, настоящий сын, смотрит на него как проявление любви Отца к нему. Ибо Отец еще больше мне покажет. Он до этого кайфует. Отец еще больше мне покажет. Я вам точно говорю. Потому что я его люблю. И он меня любит. Он мне еще раскроет больше. Он мне еще свои планы раскроет. Он меня доверяет. Он меня любит. Я хочу выявить, какие еще у него планы. Ибо Отец любит Сына. И больше всего еще откроет ему. Насколько вы жаждете слова, исходящее из уст своего Отца. Насколько вы жаждете планы, стратегии, ведения. Насколько вы хотите проникнуться в его голову, в его мозг, в его способ мышления. Чтобы понять его, чтобы уловить его сердце. И чтобы быть сердцебиение его в ногу с ним. Насколько вы с трепетом ждите это слово, это откровение, это волю. Насколько вы соединены. И воспринимаете ли вы наставление, откровение Отца как проявление любви к вам? Всегда так было. Бытие, притчах написано, что кого Бог любит, тому Он открывает свою тайну. А потом в псалмах написано, кто имеет страх Божий, тому Бог открывает тайны свои. Всякое откровение Отца – это проявление Его любовь, Его благосклонности, Его благоволения. Тому человеку, кому Он открывает. Поэтому я лично сейчас, чтобы вы знали, те, которые жалуются, что пастор не проповедует по воскресеньям больше. Не буду. Я хочу, чтобы мне люди доказали, что они ценят слова из уст моих, что они дорожат, что они отчаянно ищут это источник живой воды. Я проповедую каждый день, но уже не в церкви, только для жаждущих. Я уже как Иисус понял. Почему Он только всем говорил притчами, а когда уже со своими,
сел и начинает разъяснять. Без толку давать всем подряд. Докажи мне, что ты достоин. Он только говорил публике, когда это евангелизация, или когда это неверующие в основном, когда это толпа, когда это все. Но если вы идете дома, докажите мне, что вы идете. Тогда вы будете достойны получить хлеб живой воды. Дальше считай, пожалуйста. И покажет ему дела больше сих, так что вы удивитесь. Ибо как Отец воскрешает мертвых и оживляет, так и Сын оживляет, кого хочет. Ибо Отец не судит никого. Отец никогда ничего не собирает от Сына. Во-первых, слава, которую Сын имеет, это то, что Он получил от Отца. Это во-первых. Во-вторых, даже то, что Сын имеет, Отец готов добавлять к этому все время. И в-третьих, Он говорит, теперь Сын никого не судит. Как Отец воскрешает, Отец никого не судит. Сейчас дальше будет. Он передал всю власть судить Сын. Даже полномочия, когда Отец находит Сына достойного, когда Отец находит достойного последователя, но Сына, который доказал, что Он Сын, даже то, что у Отца по праву, Отец начинает это просто скидывать и передавать этому Сыну. Потому что это удовлетворение и счастье Отца сидеть и наблюдать, как просветает Его Сын. Ничего не удовлетворяет Отца, как сесть и наблюдать за то, как получается у Его Сына. Ничего не радует Сына, Отца, как давать задачи, давать откровения и самому просто сесть и видеть и наблюдать, как Сын справляется с этим ведь. Это то, что было у Бога, у Иисуса. Он сел на небе, послал Иисуса на землю и смотрел. И получал удовольствие от того, как Сын справлялся с задачами и инструкциями Отца. И теперь Сын может говорить, ребята, я понял, я уловил. Я не только не потерял ничего. Я не только не потерял ничего. Он от меня ничего не отобрал. Наоборот. Вы что? Я теперь стал воскрешать людей из мертвых. Так же, как только же Отец такие вещи делал раньше. Только Отец мог такие вещи творить раньше. Но благодаря моей жажде, моему послушанию, моей страсти угодить Ему, даже и мне Он дал полномочия, и Он дал силу также воскрешать, как и Отец. Он что, Отец не боится, что я Его место займу? У него что, нету комплекса, что вдруг затму его, или как там? У него что, нету жажда, что моя слава перекроет его слава? Нет, если он настоящий отец, у него нету страха. Он только будет рад. Любой настоящий отец радуется и хочет, чтобы сын делал намного больше и стал намного больше, чем он, чем отец. Читай это местописание еще раз, последний, который ты читала стих. Ибо как Отец воскрешает мертвых и оживляет. Видите, это уже ранга Отца. Ты никогда не теряешь, когда ты становишься сыном. Ты никогда не теряешь, когда становишься сыном. Ты никогда не теряешь, когда становишься сыном. Но когда у тебя есть страх потерять, что, чего мы боимся, то есть происходит с нами. Так и Сын оживляет, кого хочет. Ибо Отец не судит никого, но весь суд отдал Сыну. Даже суд на небе. Я тебя так доверяю. Куда он пошел? Давай. Я тебя так верю. Ты пошел на землю. Ты сделал то, что я сказал.
Но ты даже еще не знаешь, какую славу я тебе дам. У тебя была одна слава, когда ты здесь был со мной. Но теперь, когда ты вернулся после послушания, у тебя будет такая уже слава. То, что я только мог делать раньше, ты начнешь делать. Жив Бог, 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 жив Бог. Ягала багала багаба баба яла баба бабая. Игеле боко суковаба. Если только я, отец, раньше воскрешал из мертвых, тебе будет дано полномочия. Так же, как и отец. Воскрешать из мертвых. Если раньше было полномочия только отца судить, то теперь я уже как отец никого не буду судить. Весь суд теперь порушаю сыном. Это его гордость. Это гордость отца. У меня есть сын, который может делать то, что я раньше все делал. Вот почему, вот секрет, почему Иисус постоянно отмахивает от себя славу свою, отмахивает, спрятает это только на отца, только на отца, только на отца. Тем больше славу отца я ищу, тем больше я ищу волю отца, тем больше я посвящен исполнению воли отца, тем больше славы отца достается мне. Поэтому написано, кто ищет славу свою, у того нет славы отца. У того нет славы отца. У того нет. У него будет слава своя. То есть то, что он... Что такое слава твоя и слава отца? Слава твоя – это то, что ты можешь достичь твоими силами. Все, это твой предел. То, что ты можешь достичь твоими силами, естественными. Это твоя слава. Но слава отца – это то, что ты мог делать своими силами, плюс все, что твой отец мог делать своими силами и влияниями. Но где предел власти и силы и славы отца? Нету предела славы отца. В то время, когда есть предел слава сына. Кто-нибудь слышит меня или нет? Поэтому стань сыном, стань сыном, стань сыном, стань сыном, стань сыном. Сокруши твое сердце, скажи. Вот это те комплекс неполноценности, который меня мучит, держит меня как капек. Именем Иисуса я разрушал тебя, отойдет меня. Вот это страх потери, отойдет меня. Вот это гордость, сделать свое, вот это искание своего духа, искание своего, отойдет меня. Именем Иисуса Христа я сокрушаю свое сердце. Я нахожу трепета и страха и благоговение перед Отцом моим, который меня воспитал. Мы прочитали это место, да? Все. Давай еще одно место Писания. А? Еще 2 стиха. Да. Читаю до конца, да? «Дабы все чтили сына, как чтут отца. Кто не чтит сына, тот не чтит и отца, Видите? пославшего его». Он сказал, мало того, что ты будешь воскрешать, как я, ты будешь судить, как я. Я вообще еще больше сделаю. Делаю так, что то, как чтут меня, как поклоняются, как весь мир поклоняются только Богу одному. Так же и было. До Нового Завета поклонялись весь мир только Богу. Но с тех пор, как ты показал послушание, весь мир будет поклоняться только не одному Богу уже. Иисусу Христу также и Сыну. До сих пор мы с вами поклоняемся наряду Богу и Иисусу. Мы даже зачастую чаще упоминаем Иисуса, чем мы упоминаем Бога Отца. Вот исполнение вам слова. Теперь начнут поклоняться не только Богу Отцу, но и Сыну. Ты никогда ничего не теряешь, когда ты слушаешь Отцу. Ты никогда ничего не теряешь, когда ты становишься сыном твоего Отца. Когда ты следуешь за Отцом, ты никогда ничего не теряешь. Ты только приобретаешь больше, чем ты мог думать или мечтать. Больше, чем ты мог думать. Он возвещает тебя на ранг, о котором ты в тебе вообще не снилось, что такое бывает. Еще одно место Писания.
Евангелие от Иоанна 17. Евангелие от Иоанна 17, 3 по 6 стихи. «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и посланного Тобою Иисуса Христа. Я прославил Тебя на земле, совершил дело Твое, которое Ты поручил мне исполнить. И ныне прославь меня Ты, Отче, у Тебя самого славою, которую я имел у Тебя прежде бытия мира. Я открыл им имя До 6 стиха только. Да? Да, считай, 6 стих. Я открыл имя Твое человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили Слово Твое». Я прославил тебя. 6 стих еще раз читай, пожалуйста. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил Что с мне тобой сегодня? исполнить». Тебе мандраж какой-то? Читай нормально. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». Вот. Это основание, на котором строит свои отношения с Отцом. Иисус. Сын не может делать ничего, если Отец не показывает. Но кроме того, то, что Отец ему показывает, то Он только делает. И тут это стало основание его взаимоотношения с Отцом. Я искал Твою славу, ты это знаешь, ты Бог, вездесущий, сердце видит, ты точно знаешь, что я искал Твою славу. Ты точно знаешь, что я делал дела, которые я только видел у Отца Творящего. Ты точно это знаешь. Теперь, на основании Твоей истины, вот я, прославь меня Твоей славой. Основание. Вот основание, на которое Бог прославляет человека. Когда человек не искал своего, искал его славу, искал славу Отца, делал дела Отца, он имеет все основание, чтобы теперь потребовать, чтобы Отец прославил их. Как? О чем это говорит для меня? Это говорит об духовном авторитете. Допустим, когда он пришел к этого Лазаря, да, который умер, он тот же самое сказал: Отец, вот мертвый человек. Я хочу, чтобы ты прославил меня. На каком основании? Какое у него основание именно потребовать? Слушайте, будут моменты в жизни каждого из нас, когда мы будем нуждаться, чтобы кто-то вступился за нас. Когда наша с вами сила не хватит. И таких моментов будет очень много. Когда тебе нужно будет слово благословения, слово Отца. Скажи только слово. Но ты можешь сказать, скажи только слово. Именно всю славу ты нес. Именно всю славу ты утверждал. Именно всю дело ты совершал. Только тот может сказать слово в твоей жизни, в твою судьбу, чтобы она имела проявление. Поэтому, когда он пришел к Лазару и говорит: прославь меня, у Бога было основание. Да, он являл мою славу, являл. Он делал мою дело, делал. Небо открыло, Бог пришел, Лазар встал. Если у нас с вами, если мы не искали славу Отца, это то же самое, допустим, что кто-то ко мне приходит, а он, бродяга такой. То церковь перешел, то с этой церкви перешел, то туда перешел, то... Он меня видит раз в полгода, или раз в 3 месяца. Потом приходит и говорит: пастор, у меня вот рак горла поставили, помолитесь за меня. Помолюсь, конечно, и молюсь, высвобождаю веру. Человек-то ни славу Отца не утверждал, ни дела его не нес. Я-то стараюсь молиться.
Но Бога ты не обдуришь. Бога не обдуришь. Бога не обдуришь. Бога не обдуришь. Меня-то может обдурить. Но Бога-то не обдуришь. Бога-то не обдуришь. Другой человек приходит. Он говорит, пастор меня послал. Женщина. Пастор мой. Она служитель церкви. У нее обнаружилась опухоль головы. И когда пастор, это мой сын, другой, в Киеве, под Киевом, не справлялся, его молитва не справлялся, он говорит, иди к пастору Сандей. И когда тот пришел, я говорю, я буду молиться, а я знаю, что она служитель, она несла славу Отца. Она утверждала авторитет Отца. Она делала дела Отца. Она была ответственна за целое направление в этой церкви. И шанса нету, чтобы у нее была успешная операция. Или, чтобы, все могло бы быть, потому что в голове, это опухоль в голове возле глаза и так далее. Можно что угодно случиться. По-моему, неделю или две после операции она уже была в церкви. Это было невероятное чудо Божье. А тот умер. Чью славу ты несешь? А чьи дела ты совершаешь? В основном мы только делаем, мы только несем собственную славу. Только ищем собственную славу. Написано, кто ищет свою славу, у того не будет славы Отца. Все, Отец отказывает. Но кто ищет славу Отца, тот сохранит не только свою славу, но и слава Отца. Это как епископ говорит, что где бы он ни был, куда бы он ни ездил, это взрослый человек, старше меня. Везде говорят, что он постоянно говорит, я пришел от имени, я епископ, пастор, я пришел от имени пастора Сандей, наш духовный отец и так далее. Отец, я младший, но я как отец. Принцип духовный. Чью славу ты несешь? Еще дела ты совершаешь. Либо твое, либо свое. Самый основной грех человечества – эгоцентризм. Поэтому, когда дьявол пришел к Иисусу, он сказал ему, давай, сделай своевольно. Не волю, а своевольно. Делай, как ты считаешь. Написано же, что ангелы придут и тебя подловят. Делай, как ты хочешь. Тебе же написано, это же твое обязательство. Делай, без воли Отца. Отец потом, ты потом договоришься. Но делай, пока то, что я тебе говорю. Сделай твою волю. Поступай сам. Самовольно. Ищи свою славу. Докажи мне, что ты Иисус. Докажи мне, что ты... Ищи свою славу. Вот. Все искушения, все 4 искушения, которые были на Иисуса, 3 искушения, которые были на Иисуса, только об этом. 4 глава Матфея. Только об этом, с этим связано. Сделай свое воля. Сделай. Оставаться. Забудь об Отце на минутку. Не надо искать. Ищи свою славу. Ищи свою славу. Делай так, как ты хочешь. Ищи свою славу. Давай, докажи мне, что ты. Вот я тебя дам. Весь мир. Он поднял его на гору. Вы посмотрите, посмотри все. Посмотри. Ты все будешь иметь. Мою славу. Я все буду иметь. Свою славу. Люцифер. Я все буду иметь. Мне все достанется. Если бы он искал свою славу, он бы это получил бы. Но это все, это было бы все, что он имел бы, без славы Отца. Это то, что я сказал одному из пасторей, который здесь ушел отсюда. У него был самый крупный церковь из тех, которые ушли. 600 человек. Епископ мне звонит, он ушел. Он хочет с вами встретиться. Я говорю, не надо со мной встретиться. Не надо. Потому что он вчера только что меня обнимал. Он вчера только что пожал мне руку. Что все, мы с вами, мы ваши дети навсегда. И сейчас он ушел. Все. Предатель. Неблагодарный. Он уже получил все, что ему. Я говорю, он никогда... Все, что ему надо. Не надо даже молиться, не надо проклинать. Это принцип. Ты уже получил все, что тебе положено. Я говорю, этот человек, все, что он когда-то будет иметь в служении, он уже его имел, пока он здесь был. С этого дня, как он ушел, он никогда не поднимется до этого уровня больше в жизни.
Почему? Потому что написано, наследство, захваченное поспешно, не благословится последствия. И когда я был у Софии, я читал это местописание. Тоже у нее было 600 человек. И я сказал, наследство, захвачено поспешно, не благословится. Не сразу не благословится. Сразу кажется, что благословляется, наоборот. Но последствия не благословится. Последствия не благословится. Сразу кажется, что все классно, ничего не изменилось. Но последствия не благословится. Он уже имел все то, что может иметь. Все. Они все уже поменьшились по 3-4 раза, чем я им дал. Они даже это не могли сохранить. И это уже все. Это пик их жизни. И это трагедия, когда ты знаешь, что у тебя уже пик, когда тебе 30 лет или 40. Когда ты знаешь, что у тебя нет шанса. Как бы ты ни старался, как бы ты не вышел из себя, сколько бы ты ни постился, ты не молился, все. Ты уже знаешь, что все. Как будто... это самое, как это называется? Капошок? Пробка. Колпачок поставлен на твою голову. Все, ты в бутылке. Ты в бутылке находишься, все. Выше этой бутылки не видишь. Тебя закрыли там туда внутри. Это как, жаба туда ставят иногда внутри. И он не может выпрыгнуть отсюда. Он уже все. Ты смотришь на него, он не может все. Ты уже потолок нашел. Потому что ты нарушил принцип. Все, кто это делает, кто захватывает славу, вместо того, чтобы утверждать свою славу ищут. Все. Однозначно. Какой бы он ни был одарованный. Даже он самый помазанный. Как только что нарушил этот принцип, все, закон начинает работать. Закон начинает работать. Вот почему Иисус говорит, не, я не возьму. Дьяволуга, не, ты меня не сдуришь. Я не возьму. Весь мир, не, даже весь мир мне не нужен. Даже весь мир мне не нужен. Даже весь мир мне не нужен без славы Отца. Даже весь мир мне не нужен без благословения Отца. Даже весь мир мне не нужен без благословения Отца. Теперь я быстренько дам вам несколько истины, принципов, постулатов, и мы на этом закончим. На английском я так скажу. Who you honor shows what a man you are. Whom you honor shows what a man you are. Как это перевести по-русски? Так, как можно по-русски это сказать? Как? Как ты сказала, Цвета? Ага. Можно так сказать? Покажи мне, кого ты посчитаешь, и я покажу тебе, кто ты. Можно вот так сказать? Покажи мне, кого ты посчитаешь, и я покажу тебе, кто ты. Но я больше тебе скажу. Покажи мне, кого ты посчитаешь, и я покажу тебе твое будущее. Shagala magala bakudo boko baba babaya. Shigala bakasa kalara boko soko babaya. Zegele bohoso bakala satabaya. Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я прискажу твое будущее. Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я укажу тебе твое будущее. Я подскажу тебе твое будущее. Почему это так? По простой причине. Потому что именно на тебе, в твою жизнь придет именно славу того, кого ты посчитаешь.
Если ты никого не посчитаешь, у тебя нет будущего. Ты себя поклоняешься. Ты сам себе Бог. У тебя нет будущего. У тебя яма стоит впереди. Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я покажу тебе твое будущее. Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я покажу тебе твое будущее. Почему? Потому что именно придет на тебе слава того, кого ты посчитаешь. Где Иммануил? Давай. Есть в этой церкви, в этом городе разные пастора. Кто из вас знает, что есть такой пастор в этом городе, как пастор Генри? Кто из вас знает, что есть в этом городе такой пастор, как Дмитрий Масон? Есть такой пастор. Кто из вас знает, что в этом городе есть такой пастор, как Евгения Касевич? Есть такой пастор. А потом есть в этом городе пастор Сандей, да, который вам проповедует. Из этих 4 людей, которые я назвал, давайте применим на практике этот принцип. Покажи мне, right? Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я покажу тебе твое будущее. Если он придет и скажет, мой пастор, пастор Сандей, окей? Мой пастор, пастор Сандей, я ему служу, я ему его посчитаю, я исполняю его волю, я несу его дела, я утверждаю его славу, я ему сын. Если он так ответит, объясните мне тогда, чья слава повлияет на его будущее? Чье влияние придет на его жизнь? Чье влияние проложит ему дорогу? Чье? Может ли он так вот служить пастору Сандею, чтобы при этом судьба пастора Генри служила с ним? Может ли он вот так служить пастору Сандею, чтобы его судьба оказалась судьбой Евгения Сакевича? Может ли он вот так посвященно служить отцу Сандею, чтобы у него вдруг получила судьба у масона, как масона? Покажи мне твоего отца. Покажи мне твоего отца. Покажи мне, кому ты служишь. Покажи мне, чью славу ты несешь. И я покажу тебе твое будущее. Окей. Другой вопрос. Если он другой стороны скажет, а я никому не служу, я просто хожу в церковь. Я просто хожу в церковь. Я член этой церкви, или я прихожанин этой церкви, я прихожанин и ухожанин этой церкви. Прихожанин и ухожанин этой церкви. Я с ним согласен, в чем-то я с ним согласен, в том-то, но у меня свое мнение есть. В чем-то я с ним согласен, а в чем-то я не совсем согласен. Но ничего, я просто хожу туда, потому что мне интересно. Но в чем-то я с ним согласен, в чем-то я не согласен. Покажи мне, кого ты посчитаешь. И я покажу тебе, какое благо придет в твою жизнь. Какое благо. Какое благо. Помните, мы с утра говорили, вчера говорили, что будет у тебя долго, посчитай отца и мать, и будет у тебя благо на земле, который Бог тебе дает. Бог дает судьбу, Бог дает землю, но будет ли благо или нет зависит от почтения. А он никого не посчитает, он просто прихожан и ухожан. У меня свое мнение. Молодец. Вот почему люди пропадают в церкви. Вот почему люди пропадают. Ты свободный полет? В свободном полете ты пропадаешь. Ну, ты там и будешь дальше. Ты в свободном это самое полете. Вот ты там и есть свободный полет. Вот почему люди пропадают в церкви. Верующие пропадают. Где же он? Бил, и его уже нет. Потом услышал, уже похоронили. Уже он запил. Потом услышал, уже что-то еще. Вот. Будет ли у тебя благо или нет, зависит только от одной.
кого ты посчитаешь. И будет тебе блага, не благо пастора Генри, когда ты посчитаешь пастора Сандей. Не благо пастора Масона, когда ты посчитаешь пастора Сандей. Не благо пастора Акевича, когда ты посчитаешь пастора Сандей. Покажи мне, кого ты посчитаешь, и я подскажу тебе твое будущее. А у меня свое мнение. Молодец, ты себя посчитаешь. Класс. Тогда я тебе тоже скажу твое будущее. Все, у тебя крыша уже. Ты же сам себя посчитаешь, все. Крыша. Ты сам, ты выше своей головы не выпрыгнешь. Ты сам себя посчитай, ты сам себе Бог, все. Не, я Бога напрямую попробую. Молодец. Ты не первый такой. А Бог сам, а что Бог? А что Бог? Бог что, глупый? Что он сказал, всякая душа, да будет покорна. Он что, с ума сошел, что он такой записал? Он что, он не в курсе? Что ты мог бы напрямую? Если сам Бог говорит, что глава Христос, Бог, Отец. Глава церкви, Христос. Глава муж, Иисус. Он что, он вообще, что Бог больной, как ты на голову или что ли? Он не больной, он Бог логики и Бог системы. Бог порядка и Бог предсказуемости. Итак, покажи мне, как мы сказали, кого ты, как? Кого ты посчитай, я тебя покажу, то ты, твое будущее. Покажу твое будущее. Следующий постулат. Нет, давайте мы на подтверждение этого места писания, 30 стих, там 17 глава, который мы читали, 30 стих, как подтверждение только. «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и прославленного Тобою Иисуса Христа». Видите, он говорит, что чтобы люди знали Тебя и Сына Твоего, которого Ты послал. Которого Ты послал. Он есть, Иисус есть, он есть продолжение, он есть счастье, он есть, он существовал ради Бога Отца. Поэтому слава Бога достойно лежит на нем. Давайте вторую истину я вам постулате дам вам. Вторая истина. Каждый из нас, мы есть отражение этой славы. Подумайте над этим. Подумайте над этим. Каждый из нас, мы есть отражение этой славы. Подумайте над этим. Подумайте над этим. Кто-то оказал, кто-то дал тебе славу. Ты под чем-то светом светишь. Что-то светильник проложит тебе дорогу. Каждый из нас есть отражение чью-то славу. Даже если мы не даем честь, даже если мы не признаем, что я отражение его славы. Даже если мы не признаем. К сожалению, из-за эгоцентричности мы часто такие. Не все такие, как епископ, как вы, епископ. Что он отражает эта слава. Но он мучит, когда выходит на сцену. Он мучит. Никогда не скажешь, как это. Это я крутой. Это я такой. Это я сам получил откровение. Это я сам себя поставил пастором. Это я сам читал книг. Вы знаете, масса людей, даже те, которые на меня гонят, они живут и проповедуют, они живут только на проповеди пастора Сандей, на откровение, на книги пастора Сандей. Они отражают эту славу. Но не смеют признаться никогда. Не, я сам накопал, закопал, или выкопал. Я сам, но на самом деле. Вот, и чья слава ты отражаешь, есть твой Отец. И это тот, чью славу ты должен нести дальше. И признаться в этом без стыда, без комплекса и почтением, сокрушением давать честь кому честь. Вот почему написано.
Нужно уметь давать честь кому честь. Нужно уметь давать честь кому честь. Не присвоивать себе честь, но дать честь кому честь. Иисус понимал это, что Он всего лишь отражение славы Бога Отца. И давал эту славу полноте эту славу отдал Богу. Я помню, вот на дне я уже много раз рассказывал об этой истории. Один парень, я думаю, из церкви Коровина, Белан какой-то, то ли Юрий или что. Он записался в Монотеке, в экономической структуре. И там ему платили 500 евро. Или 500 евро. Это его благословение. Или бонус. Он даже не открыл это конверт. Он говорит, прибегает какой-то парень ко мне, я даже его не знаю. Но он прибегает, говорит, пастор, это вам. Я говорю, это что? А он говорит, это мое благословение. Или, ну, с этого структуры. И я понял, что это не мое. Я вообще ничего не делал. Сказали набирать. Вы дали тему, вошел туда, а потом надо набрать людей. Я набрал людей, откуда я набрал? Ну, из церкви, которую вы построили, опять же. Я вообще ровным счетом ничего не делал. То я вы дали, придумали тему, где благословение. Людей, которые мне надо было набрать, опять девашек людей. Говорю, как я тут ни при чем вообще. Как я могу это вообще себе? И мне дал полностью, 2 копейки отсюда не взял. Что это значит? Это человек, который осознает, что то, что я имею, это чей-то пот, это чьи-то слезы, это чей-то труд. Сколько раз вы это практикуете? Хотя я не сторонник, чтобы дать все благословения кому-то, пастор Санде или кому-то пастор. Не надо это делать, это уже только если у вас откровение такое дело. Но в принципе, можно дать Богу, да? Но в принципе, просто я как иллюстрацию, как пример привожу, что значит славу, осознать, что я ношу что-то славу. Это человек, пример того, который понял, что я всего лишь отражение вашей славы. Ну, вы уловили меня или не совсем? Давайте еще один принцип я вам дам быстренько. Не, давай на подтверждение того принципа. 5 стих считай. 5 стих. Микрофон включите ей, пожалуйста. «И ныне прославь меня Ты, Отче, у Тебя самого славою, которую я имел у Тебя прежде бытия мира». И ныне, что? «Прославь меня Ты, Отче, у Тебя самого славою, которую я имел у Тебя прежде бытия мира». Славой, которую я имел у Тебя, Твоей славой, которую я имел раньше. Он есть отражение славы. Теперь считай 4 стих, и на основании 4 стиха дам следующие постулаты. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». Сына. Еще раз скажи. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». Потрясающе. Еще раз считай. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». Знаете, у меня один вопрос всегда к себе, вызов и к Богу, Господи. Мне удастся сказать то же самое, когда мое время придет оставить эту землю или нет. Мне так хочется, чтобы мне удалось это сказать. Что, Господь, я не просто прославил Тебя на земле. Мне так хочется Ему сказать, я совершил, я все сделал. Это значит, я исполнил все. Я сделал все дела, что Ты мне показал делать. Что Ты мне поручил делать. Я все успел сделать. Я часто думаю об этом случае. Сколько пунктов таких дел у меня еще впереди. Кто меня знает, поэтому у меня постоянно новые идеи. Я постоянно слышу у Бога, Господи, что еще? Дай мне еще новые откровения, новые проекты, новые идеи. Я постоянно я хочу все успеть сделать.
И я осознаю, что я слишком радикальный, я слишком послушный Богу, я слишком бегу, я слишком деловой, я слишком... Но вот это меня несет, это меня несет. Я хочу прославить его. Не только как-нибудь прославить, как-нибудь на 2, на 3, на 4. Нет, я хочу так прославить, чтобы мог сказать: Господь, может быть, не получилось у меня 100%, только у тебя получилось 100%. Совершить все, что он поручил. Но хотя бы 90 оружия сделал из всего, чего ты захотел для моей жизни. Значит, этот пункт 4. Напишите вот так. Или какой? 4? 3? Или какой получил? 3, да? Иисус сознательно посвятил своей жизни одной цели: прославление Отца и совершение всей его программы. Прославление Отца и совершение всей его проекты. Прославление Отца и совершение его проекты. Конечно, допустим, с утра мы слышали, как потрясающий пастор Оксана Мадюдя с мужем, с Андреем Степановичем, потрясающую проповедь. У меня даже не было чего добавить после того, как они закончили. Конечно, кто-то скажет, но я же не могу быть, как они сказали с утра. Если папа говорил, если отец говорил ОС, значит ОС. Если отец говорит ОО, значит ОО. Если отец говорит аспирантура, значит аспирантура. Если отец говорит лидерский, значит лидерский. Если отец говорит ретрит, значит ретрит. И у меня, пока я сидел, я услышал в зале, не в духе я уловил, что люди говорят: но как же, я же не могу быть везде. Я это услышал. Действительно, может быть, вам и не надо везде. Ну, сколько человек хватит? Немного. Мы не можем, ты не можешь все 100, 200, 1000 проектов сам делать. Но хотя бы возьми для себя одну какую-то. Или двух, сколько тебе хватит. Но остальные подержи Отца. Подержи руку Отца, как ты можешь. Твой морально, словом добрым, как ты можешь, поощрением других и так далее. Может, в аспирантуру ты уже не пойдешь. Ну, 80 лет, куда уже? Но зато ты можешь людям сказать в своей домашней группе, поощрить их в этом благом деле. Ну, вы поняли меня, да? То не обозначает, что буквально ты должен свалить все на себя, а потом свалишься, а потом будешь обвинять Отца за все это. Отец виноват, короче. Ты нашел козла отпущения. Следующее. Вот это удивительный принцип. Сын никогда не присваивает себе его достижения. Сын никогда не присваивает, я правильно говорю, да, просто? Не присваивай себя лично свое достижение. 6 стих, пожалуйста, читай. Никогда себе не присваивай свое достижение. Это его достижение, но при этом не присваивай себе. Потому что он знает, если бы не был Отца, покров Отца, благословение Отца, поддержку Отца, благодать Отца, все равно он бы не достиг. Это реально. Даже я, который уже какой-то результат имел до встречи с апостолом Тофом, и то его знает, дошел бы я до этого или нет. Так? «Я открыл имя Твое человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне». Они были чьи? Твои. Они были чьи? Твои. Даже если это те сам завоевали, в случае Иисуса, да, Бог Отца даже не было на земле, только Он здесь был. Он все сам сделал. Своими руками все сделал. Но Он осознал, что даже до того, как Он сам пришел на землю, Отец уже имел этих людей. То, что мне удалось сделать, это только то, что уже было у Отца. Скажи еще раз. «Я открыл имя Твое человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои,
и Ты дал их мне, и они сохранили Слово Твое. Они были твои, только потому я мог их иметь. Они были твои, только потому я смог их иметь. Благодаря этому я мог их иметь. Потому что Иисус понимает принцип. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 31 стих, или 33 стих. Что никто ничего не может иметь, если не будет дано ему с неба. Если ему не будет дано свыше. Что ты имеешь и не получил? Никто ничего не может иметь, если не будет дано ему. Что ты имеешь, чего ты не получил? Все, что мы получили, все, что мы имеем, мы получили. Я так проповедую, потому что я так получил от кого-то. Я говорю все то, что я знаю, потому что я у кого-то учился. Все, что мы имеем, мы от кого-то получили. Поэтому присвоить себе славу – это глупость, которую только младенцы делают. Только младенцы совершают такую ошибку. Дети и сыновья никогда не совершают такую ошибку. Дети и сыновья не совершают такую ошибку никогда. Все, что ты знаешь, ты откуда-то получил. Научитесь давать славу, кому славу принадлежит. Знаете, есть очень много из нас, которые... Мы взяли какую-то книгу, Майлз Монро, допустим, или кого-то. Мы прочитали, а потом закрыли глаза. Мы вообще о нем никогда не упоминаем, что это у него мы прочитали. Не, это я сам приду, это я такой умный. Ты не человек счастья, парень. И я вам скажу, у меня тоже были такие моменты. Хочется сказать, что только у меня сам. Я сам все придумал. Но это не счастье. Ты не человек счастья, когда ты так делаешь. И когда мы так делаем, мы не человек счастья. Я помню плотника, он всегда говорит, я ничего не имел, я ничего не знал. Я приехал сюда, накупил все кассеты по Sunday. Все слышал и стал повторять то, что он учил, короче. Учил людей и все. И я стал тем, кем я стал. Но когда ты утаишь, и ты хочешь только себе эту славу взять, ты тогда и потеряешь это. Потому что это не сын. Никто ничего не имеет, чтобы не получил. Никто ничего не может иметь, если не будет ему дано свыше. Последний пункт. Евангелие от Иоанна 5, 23. Пока прочтут, я скажу, что человек счастья никогда не присваивает себе славу. Он знает, что вся слава должна быть отдана ему от другого. Он и ищет свою славу. Он не присваивает себе славу. Он знает, что настоящую подлинную славу, подлинная слава дается другим. Отцом. Подлинная слава дается отцом. Или учителем, или тренером, или наставником. Кто так, кто вас учил, кто вас наставлял, кому вы последовались. Кому вы послушались. Да? Дабы все чтили Сына, как чтут Отца. Кто не чтит Сына, тот не чтит и Отца, пославшего Его. Видите, слава Сына, чтобы чтили Сына, как чтут Отца. Видите? Всякий почет, всякая слава Сына, оно идет от славы Отца. Поднимите свою руку к Господу. Господи, в имя Иисуса. Людьми счастья, вот кем мы хотим быть. Людьми счастья, вот кем мы хотим быть. Людьми счастья, вот кем
Мы хотим стать. Мы хотим, чтобы Ты отождествил нас людьми великой чести, великой шаны, шанования, шановности. Накрой нас страхом и трепетом, благоговением Тебе в первую очередь, Твоему имени и к Твоим служителям, к отцам, матерям, ко всем людям, которые поднимали нас, воспитали нас, поднимают нас. Сделай нас, Боже! Сделай нас, Господи! Людьми чести, сокрушенного сердца, людьми благоговения, почетности, благоговения, трепета и жертвы. Мы благодарим Тебя, Боже, что таковыми мы станем, и этим мы прославим Тебя во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: